Нет, не нужно, сын, бояться. Научу тебя кататься. Папа рацию достал, а меня он не поймал. Очень часто так бывает. Меня папа забывает. Спасать город папа мчался. Снова я один остался. Пора, дети, вам спасаться и в автобус забираться. Первых женщин пропускаем, потом сами забегаем. Зомби-щит так искусали, что все зубы растеряли. Зомби-зубы доставали, к нам все ближе подбегали. Как спасти всех размышлял. Шарики тут я увидал. Я цветочки в руки взял, на шары их разобрал. Кучу шарики скрутил, мозг воздушный получил. Затем мозгом зомби мчали и с обрыва все упали. Нечего теперь бояться, в шезлонге время поваляться. С папой сын играть желает, он один вон там скучает. С папой весело катались, на скейт-дроме оказались. Трюк я круто совершил, папа повторить решил. Ротики все открывайте и лекарства принимайте. Я микробов не боюсь, с ними быстро разберусь. Он не горький, просто класс, вкусом удивил он нас. Нужно дальше мне катить, всех детишек полечить. Но сироп и правда класс, выпью я его сейчас. Все бутылки доставала, понемногу выпивала. Я совсем не замечала, как сироп весь выпивала. Вот бутылка выпадала, но я ртом ее поймала. Можно все сейчас исправить, если тот сироп разбавить. Каплю в бутыль добавляем, по мензуркам разливаем. Ой, сироп меня надул и в окно меня впихнул. Медсестру пора достать, малышам сироп не дать. Только чем больных лечить? Чем сироп тут заменить? Только клизма появилась, медсестра освободилась. Я на поезде въезжаю и подарки собираю. Мне подарки все дарите и в вагончик их кладите. Я на праздник так спешил, что подарки все забыл. С днем рождения поздравляю, пуговку тебе вручаю. И мне нечем удивить. Могу скрепку подарить. Гости, гости, подбегайте, угощение получайте. Угощение обожаем, то и это мы желаем. Вы за то, что подарили, по печенью заслужили. Крем лизнул, потом кусаю. Горький вкус я ощущаю. Чтобы сладости добавить, желе в печеньку надо вставить. Получилось просто класс! Есть такие и для нас! Белый крем мы убираем, мишку сверху прикрепляем. Сверху мишку накрываем и печеньки прижимаем. Эй, за нами все бегите! Угощение ловите! О, торт! Мне пора! Вау, смартфон какой сверкает! Его львенок так желает! Ой, неудача! Я достану тебя! Вот почти уж в руки взял, но подставку орк толкал! И смартфон почти мой стал. Папа вдруг его отнял. Эх, почти не считается. Смартфон удаляется. Как же так получается? Орку все разрешается. Смартфон орк себе забрал. Меж рядов он к кассе мчал. Есть идейка! Жалость буду вызывать. Рану надо рисовать. Папа рану залепил, а затем смартфон купил. Еще с папой прогулялись, и домой мы возвращались. С раной трудно же играть, в экран больно нажимать. Больше не могу сдержаться! Как же хочется играться! Как легко же ты играл! Обман раскрылся, так и знай! В комнату свою ступай! Милый дом свой покидаем!
Продаем дом и съезжаем. Цену меньше выставляем. Цена супер! Домик класс! Оплачу сейчас за раз. Смог я быстро оплатить. Тут теперь мы будем жить. Дом просторный, просто класс. Это лучший дом для нас. Ночь настала, пора спать. В новом доме отдыхать. Что так громко громыхает? Эй, соседи, прекратите! Тише музыку включите! Эй, веселей! Двигай попой ты скорей! Так не может продолжаться! Нужно с этим разобраться! Орки меня разозлили! Ссориться со мной решили! Никто мне не открывает, только музыка играет! Басы в бассейн меня швыряли, выспаться семье не дали! Вот теперь вы и узнали, дом зачем мы продавали. Чтобы дальше в доме жить, орков нужно усмирить. Буду днем я им мешать. Ой, зачем же так кричать? Дайте мне сейчас поспать. Оркам спать мы не давали, когда ночь настанет, ждали. Орки ночью теперь спят и нисколько не шумят. Я фонтаны запускаю, магазин свой открываю. Что за зомби тут примчался? В магазин он мой ворвался. Как же так произошло? Не по плану все пошло. Словно ураган промчался. Без фонтанов я остался. Вдруг тут львенок прибегает. Починить все предлагает. Зонт над зонтиком крепил и фонтан соорудил. Что в фонтане не хватает? Жидкость он не поднимает. Дунем в жидкость, чтоб поднялась. Из фонтана вниз спускалась. Очень сильно мы вдували. Сладость всю мы расплескали. Чего продуктами сорить? Это можно проглотить. Зомби в шоколад попал. И пожарный нас ругал. Фонтан, чтобы запустить, шнек пора установить. Было трудно, я старался, но к фонтану я добрался. Деталь я установил, к тренажеру подключил. Вот педали я вращаю, фонтан в работу запускаю. Я тонуть не разрешаю, всех в бассейне я спасаю. Тоже я хочу спасать, смогу куклу я достать. Так, малыш, ты не ныряй, в нарукавники влезай. На рукавники мешают, мне нырнуть не позволяют. Эх, не быть мне спасателем. На рукавники сниму, за куклой так нырну. Я устал, я не могу, сам сейчас я утону. Больше их ты не снимай. Вот, бери и надевай. Чтобы их мне не носить, надо над водой ходить. Я штативы подобрал, свои ножки удлинял. Так спасатель удивился, с вышки в воду он свалился. Эй, скорее помогите, круг уплыл, его верните. Я волчонка обогнал, первым орка круг поймал. Мне часы мои верните, сна скорее их поднимите. Глубоко, мне не достать, трудно долго не дышать. Я ходулю опускаю, часики вмиг поднимаю. Я настоящий спасатель. Котик, котик есть просил, свою миску запустил. Папа миску быстро снял, корм для котика достал. Котик кнопку нажимал, себе корм сам насыпал. Кнопку жал, корм высыпался. Котик очень объедался. В рюкзак котика сажаю, с ним к врачу я выезжаю. В центр торговый мы примчали, ветеринара отыскали. Доктор, доктор, помогите! Котика скорее спасите! Чтоб котенку исцелиться, нужно больше шевелиться. Рыжий, эй, давай играться! За мышью надо погоняться! Котик мышку отбивал, все конфеты рассыпал. Пылесос вот подкатил, к нему хвостик прицепил. Пылесос кота пугал, кот как пуля удирал.
Но тут пылесос вернулся. Кот на нем клубком свернулся. Чтоб болезни победить, по ступенькам марш ходить. Скушать корм мой кот желает и по лестнице шагает. Котик так бежал, потел, что за миг он похудел. Чашка доктора упала и кота вновь испугала. Арбуз тонко нарезаем, пиццы форму повторяем. Раз, два, разрезаем. Фрукты сверху набросаем. Фрукта пиццу я собрала. Я нутеллу выливаю, аккуратно разровняю. Сверху орео кладем, сей шедевр всем подаем. Свою пиццу забирай, продавать мне не мешай. Первой пусть мою берут, а потом твою жуют. Будут нас всех поливать. Струя львицу с пиццей смыла и ко мне вот подходила. Стол меня не защитил, весь я в пицце выходил. Надо, львица, нам дружить, пиццу вместе нам лепить. Зонт, как столик, раскрываем и начинкой засыпаем. Шоколад подогреваем, пиццу с зонтика снимаем. Все кусочки мы поймали, супер-пиццу мы создали.